12 квітня 1961 року світ був приголомшений повідомленням про початок нової ери космічних польотів. У цей день радянський космонавт Юрій Гагарін облетів планету Земля на орбітальному космічному кораблі Восток. До цього моменту відбувалися запуски у космос тільки штучних супутників. Однак, 12 квітня людина вперше підкорила Всесвіт. З того часу минув 51 рік. У Севастополі щорічно цей день святкують біля пам'ятного знаку Людина у космосі. Далі наш кореспондент. Пам'ятний знак Людина у космосі знаходиться неподалік від проспекта Гагаріна, офіційна історія якого починається 15 квітня 1961 року. Саме тоді постановою Севастопольського міст було прийнято рішення перейменувати колишнє стрілецьке шосе у проспект Гагаріна. У вересні того ж року першим космонавтом землі було присвоєно звання почесного громадянина Севастополя. Мешканці Гагаринського району міста з пошаною ставляться до покорителів космосу. Щороку Всесвітній день авіації та космонавтики біля пам'ятного знаку досить велолюд. Сьогодні традиційно вшанувати ветеранів та працівників ракетно-космічної галузі прийшли представники влади міста, військово морських сил України, ветеранських організацій, учні шкіл Гагарінського району. Розрішите вас поздравити з цим замечательним праздником. І, як уже було сказано, уже более 50 лет ми відмічаємо перший польот чоловік в космос. І здесь, в нашем любимом, самом молодом Гагаринском районе. И я вам должен сказать, что на всей Украине это единственный район, который назван именем первого человека, покорившего космос. В моей жизни очень повезло, я считаю так, потому что у меня был друг и старший товарищ, дважды герой Советского Союза, Попович Павел Романович, царство ему небесное, и всем кто уже покинул нас. Вы знаете, я не могу передать словами те рассказы, которые я с упоением слушал от него, как вообще происходил набор первых космонавтов, какой был там серьезный отбор. Павел Романович дружил с Юрием Алексеевичем и очень много мне рассказывал о нем. И хочется сказать, что светлая память всем тем, кто нашу державу вывел в передовые. От всей души в этот весенний день хочу поздравить еще раз вас с праздником, пожелать вам всего-всего самого доброго, а нашим севастопольским мальчишкам, наверное, которые мечтают покорять небо, пожелать, чтобы их мечты сбылись, и наши земляки еще и еще раз покоряли это бесконечное пространство. С праздником вас! Мы все знаем, что именно в Севастополе была создана первая летная школа, и многие космонавты учились здесь сначала летному мастерству, а потом мужеству и возможности покорять те вершины, те трудности, которые возникают на этом нелегком пути. Мы знаем, что Действительно, наш земляк поставил перед собой задачу, который жил в Балаклаве, который заканчивал 30-ю школу, которую я заканчивал, стал космонавтом. И сегодня он на орбите, сегодня он выходит в космос, сегодня он шлет нам привет. Дорогие мальчишки, я хочу обратиться к вам, тем, кто сегодня здесь находится. Ставьте перед собой цели, и вы всегда их сможете достигнуть, потому что вы воспитываетесь в Севастополе. Севастопольская земля рождает героев. И среди вас наверняка находятся те герои, те люди, которые будут покорять космос, которые будут приносить нашей державе именно то, что называется прогрессивное человечество, и их достижения будут именно служить всем нашему человечеству. На урочистый захід был запрошенный почесный есть летчик-космонавт, герой Радянского Союза Александр Волков. От всей души вас поздравляю с замечательным праздником. Юрий Алексеевич Гагарин 12 апреля 1961 года добавил нам с вами и всем людям Земли еще один весенний праздник. Это День космонавтики, который сегодня мы отмечаем. Сегодня космонавты из отряда космонавтов разъехались по многим-многим странам, чтобы поздравить жителей других стран, чтобы возложить цветы к Кремлевской стене, где похоронен Юрий Гагарин, и Королев, конструктор, который создавал корабль этот. Некоторые космонавты остались в звездном городке. Я попросился в этот раз посетить замечательный город Севастополь, который я очень люблю. Здесь я был много-много раз, но первый раз в День космонавтики. Приємною несподіванкою для усіх присутніх на святі став дзвінок космонавта Антона Шкаплерова, уродженця Балаклави, який на даний час знаходиться у далекому космосі на міжнародній орбітальній станції. Антон, зараз я включив громку зв'язку, знаходимося на мітингі в Гагаринському районі, стоїмо возле пам'ятника Гагарина. Я хочу, щоб ти сказав кілька слов, я спробуюся мікрофону піднести телефон. Все, давай, говори. Желаю земля и рассказал всего меня слышать. Экипаж международной космической станции сердечно поздравляет у нас праздником. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, благополучия, достижения здоровы, высоких орбит в ваших друг. Также против падения, новых клетки детей и души тех побед, области. Портал Большое спасибо тебе от всего митинга. Передавай привет экипажу. Счастливого вам полета. Ну пожалуйста, чтобы вы увидели это. Счастливого полета, экипажу. Поздравления от Севастопольцев и от меня лично. Всего вам доброго і до будучих встреч, до связи. Вас ждуть в Севастополе, на вашій родной землі. Антон, Спасибо, до свидания. Привітав своїх колег зі святом і начальник південного центру радіотехнічного нагляду національного центру управління та випробування космічних засобів державного космічного агентства України, полковник Олександр Поляков, який вручив Олександру Волкову пам'ятний знак. Это прежде всего, прежде всего ваш праздник, но не побоюсь этого слова и не посчитайте, что это будет нескромно с моей стороны. Это праздник и тех, кто находится на земле, потому что, как известно, народная мудрость или э, уже народная пословица: небо начинается с дороги. Поэтому всех с праздником, с большого вам оптимизма. И думаю, что для всех гагаринцев будет правильно, если нашим девизом будут слова Юрия Алексеевича Гагарина. Пока в груди бьется сердце, космонавт будет штурмовать Вселенную. Завершився митинг урочистим покладанням квітів до підніше пам'ятного знаку «Людина у космосі», після чого усі бажаючі змогли подивитися імпровізовану фотовиставку, присвячену Дню космонавтики та авіації.